charismatic. Здравствуйте, друзья! Теплый привет всем вам. Мы очень рады снова быть с вами в новом выпуске. В Charismatic мы работаем круглосуточно, чтобы создавать контент, который действительно полезен для вас. Более 50 человек с вниманием и точностью участвуют в работе нашей сети каналов, чтобы вы получили лучший возможный опыт. Если вам нравится этот выпуск, пожалуйста, поделитесь им с другими. Это простое действие помогает программе дойти до большего числа людей и дает нам энергию продолжать еще сильнее и лучше. Начнем. Поехали! Так, давай начнем вот с чего. Наверное, у многих была такая ситуация, когда спор, просто срывается. Да, когда логика уже не работает. Именно. И оппонент просто начинает давить голосом. Пытается доминировать. И что делать? Вот. А что, если есть, скажем так, фразы, которые могут не просто остановить эту агрессию, а, заставить собеседника замолчать? Используя не силу, а... Интеллект. Именно. Сегодня мы как раз разберем 5 таких, я бы сказала, мощных фраз, и все они основаны на мудрости стоиков. То есть это философия самоконтроля, внутренней силы. Совершенно верно. Это не просто какие-то слова, это настоящие инструменты. Инструменты для защиты своего достоинства, для установления границ, и все это без открытого конфликта. Наша цель тогда понять, как эти техники работают, почему они вообще эффективны и как они помогают, перевести любой спор из эмоциональной перепалки в поле интеллектуального превосходства. Давай разберемся в корне проблемы. У нас же часто путают громкость с силой и уважение со страхом. Да, это большая культурная проблема. Человек кричит, перебивает, и ему кажется, что он побеждает. Но это ведь, это временное доминирование. Именно, это не истинная сила. Стоики, например, Эпиктет, учили, что тот, кто не контролирует свой язык, он просто раб своих эмоций. Раб эмоций. Сильно сказано. Истинная сила, она не в том, чтобы навязать свою волю, а в умении говорить так ясно, с таким самообладанием, что у оппонента, просто не остается выбора, кроме как слушать. То есть не вступать в игру на его поле. На эмоциональном. Не вступать в эту игру. Хорошо, давай представим ситуацию. Совещание. Или, что еще хуже, семейный спор. Да, где все смешано. И кто-то начинает кричать, чтобы, захватить инициативу. Что мы делаем? Отвечаем тем же? Нет. Вместо этого пауза и спокойно, но очень твердо произносим. Мне не нужно повышать голос, чтобы доказать свою правоту. Звучит мощно. Но не будет ли это воспринято как, пассивная агрессия? Посмотрите, какой я спокойный, а ты тут истеришь. Очень-очень тонкий момент. Все дело в подаче. В интонации. Да, если сказать это с ухмылкой, со снисхождением, это будет провокация, конечно. Но если произнести это с нейтральной, почти отстраненной уверенностью... Происходит что-то другое, да. Вы не атакуете человека, вы атакуете его тактику. Вы как бы говорите: «Я вижу твою игру, ты хочешь перевести все в соревнование по громкости, я в этом не участвую». Это моментально ломает его сценарий. Именно. Вы больше не спорите, вы ведете. Как учили стоики, самоконтроль — это не подавление эмоций. Это и есть настоящая сила. Хорошо. А что делать с пассивной агрессией? Вот этот сарказм, насмешки, попытки унизить. Соблазн ведь ответить тем же огромен. И это ловушка. И здесь стоицизм предлагает нам не оружие, а зеркало. Зеркало, да. Фраза номер 2. Твоя манера говорить больше характеризует тебя, чем меня. Ого! Это же звучит как прямой вызов. Не опасно? Опять же, дело в подаче. Это не выпад, это спокойная констатация факта. Вы не даете оценку, не говорите «ты грубиян». Вы просто отражаете. Совершенно верно. Вы возвращаете человеку ответственность за его же слова, и он слышит эхо и ощущает их тяжесть. Марк Аврелий, кажется, писал что-то похожее. Лучшая месть — не уподобляться обидчику. Это прямое практическое применение этого принципа. Вы сохраняете спокойствие и заставляете человека столкнуться с собственным неуважением. Вы меняете сценарий. А значит, и всю динамику отношений. Именно. Хорошо. Иногда разговор — это не диалог, а, замаскированная атака.
Человек постоянно перебивает, навязывает свою точку зрения. В такой ситуации эта фраза не отступление, а объявление своей позиции. Давай поговорим, когда сможем уважать друг друга. Звучит довольно твердо, даже ультимативно. Это зрело и твердо. Вы не убегаете от спора, вы поднимаете стандарт общения. То есть фокус смещается с темы спора, На условия, при которых разговор вообще возможен. и это снова эпиктет. Нельзя контролировать других, но можно контролировать то, что ты принимаешь. Именно. Этой фразой вы четко обозначаете свои эмоциональные границы. Человек, который не способен на уважительный диалог, он просто теряет право быть вашим собеседником в этот момент. Спасибо, что остаетесь с нами до этого момента. Если выпуск оказался полезным, отправьте его прямо сейчас одному человеку. Даже одно деление действительно мотивирует нашу команду. Бывают моменты, когда дальнейший спор, просто бессмыслен. Да, когда оппонент не слушает, он хочет только победить, даже ценой ваших нервов. И что тогда? Здесь нужна фраза «щит». Я предпочитаю не продолжать этот разговор. Просто, но кажется, что это как-то, признание поражения, сдался. А вот и нет. Она проста, но невероятно сильна. Вы не просите разрешения, вы не оправдываетесь, вы просто заканчиваете диалог. Как будто обрываешь токсичный поток у самого корня. Именно это возвращает вам контроль. Марк Аврелий говорил: «Реши, что тебе не причинили вреда, и ты не будешь чувствовать себя обиженным». То есть, отказываясь продолжать, я защищаю свою энергию, концентрацию и достоинство. Да, это не капитуляция, это решение. Решение, что ваше спокойствие ценнее, чем последнее слово в этом споре. Вы не убегаете от конфликта. Вы находитесь над ним. Слушай, а как быть, когда споры возникают не с врагами, а с близкими? С коллегами, которые, из лучших побуждений пытаются навязать свою точку зрения? О, да. И это самый деликатный случай. Обидеть не хочется, но и уступать нельзя. Для этого есть фраза, которая позволяет обозначить свою позицию с уважением, но без уступок. Это твое мнение, я его уважаю, но не согласен с ним. Позиция очень простой. В чем ее магия? Ее сила в разделении и, что важно, в валидации. Сначала вы валидируете человека. Я тебя слышу, твое мнение имеет право на существование. Этим мы снимаем его защитную реакцию? Да, он больше не чувствует нужды сражаться за право быть услышанным. Часть «я его уважаю» — это мост. Но затем вторая часть «но не согласен с ним» твердо обозначают вашу позицию. То есть мы как бы говорим: «Я тебя слышу и ценю, но у меня есть свой разум и своя логика». Совершенно верно. Это заставляет собеседника принять вашу позицию, не имея возможности ее атаковать. Ведь вы не отвергли его точку зрения, вы просто подтвердили свою. Сенека считал, что быть рабом чужих мнений — худшая тюрьма. И эта фраза — ключ к освобождению из этой тюрьмы. Она воспитывает, я бы сказала, эмоциональную независимость. Итак, давай еще раз быстро повторим эти 5 ключей. Первый. Мне не нужно повышать голос, чтобы доказать свою правоту. Второй. Твоя манера говорить больше характеризует тебя, чем меня. Третий. Для установления границ. Давай поговорим, когда сможем уважать друг друга. Четвертый. Фраза «щит». Я предпочитаю не продолжать этот разговор. И пятый. Для близких. Это твое мнение. Я его уважаю, но не согласен с ним. Важно помнить, что это не просто фразы для победы в споре. Конечно. Это инструменты, которые позволяют, подняться над конфликтом. Уважение ведь зарабатывается не силой, а характером. Когда говоришь с ясностью, спокойствием и уверенностью. Ты перестаешь спорить, ты начинаешь вести. И в завершении вопрос на подумать. Да, в мире, который поощряет мгновенные, резкие реакции, какая самая большая выгода от того, чтобы сделать паузу и ответить с обдуманной мудростью, а не с инстинктивной эмоцией? Спасибо, что были с нами до конца. Если этот выпуск был полезен, поставьте лайк, оставьте короткий комментарий и поделитесь им с тем, кому он может понравиться. Каждое деление помогает большему числу людей найти нас. И не забудьте оставаться подписанными на Charismatic. Лучшее еще впереди. Увидимся в следующем выпуске. Оставайтесь Charismatic. Charismatic.